Иногда приходится выполнять работу по заданию жены. Вот это такое ограждение я сделал несколько лет назад, но все приходит со временем в негодность. Нужно переделывать. Смысл этого ограждения заключается в том, что оно состоит из отдельных модулей, и из них можно формировать ограждение любой формы. Вот здесь достаточно. Бумажка улетела. Сейчас уберем. Вот здесь вот достаточно большой круг. Под деревьями маленькие круги, пятиугольники. Устроены они вот таким образом. То есть это просто стандартного размера ограждения. В торцы вкручен шуруп-кольцо. Причем в соседних они вкручены так, чтобы можно было ровно соединить. Матвей, подожди. Чтобы можно было ровно соединить. Крепятся они, делается нужная форма и вбивается просто кусок арматуры, штырь. Вот вбивается кусок арматуры, так они стоят. Что здесь как бы главное? Во-первых, можно делать грядки любой формы. Второе, не нужно закапывать в землю само ограждение, то есть нижняя часть гниет меньше. И в-третьих, если... Отойди, Павлик. И в-третьих, если... Папа! Подожди. И в-третьих, если какая-то секция сгниет, испортится, ее легко заменить. То есть она просто снимается и точно такая же ставится на место. Ну вот сейчас все мне это нужно переделать. Сделаю дома в мастерской, потом привезу сюда и уже будем устанавливать новые. Сделаю простенький чертеж. Вот так это будет выглядеть. Толщина составит 30 миллиметров, ширина или высота 200 миллиметров, ну и длина в основном будет 400 миллиметров, но сделаю несколько штук подлиннее для прямых отрезков, 800, наверное. Для изготовления буду использовать различные отходы. Буду делать ограждения клеенными. Во-первых, клей, Тайбон 3, он на улице держит очень хорошо. У меня некоторые вещи стоят там годами уже на улице. Во-вторых, склеенные изделия получаются более прочным, более стабильным, меньше трескается. И в-третьих, это позволяет использовать отходы, обрезки, короче, весь тот хлам, который скапливается в любой мастерской. Брал весь мусор, который у меня есть, буду использовать как хвойные породы, так и лиственные породы. Конечно, желательно их вместе не склеивать, поскольку там ведут они себя по-разному. Буду использовать вот древесину, которая с трещинами, которую никак уже не используют. Отходы от строительства, которые лежат без дела, из них уже сделаю щиты. Единственное, что мне нужно, это длина не менее 400 миллиметров и толщина, ну, то есть размер одной грани, там минимум 32 миллиметра для того, чтобы сформировать такие щиты. Но в конечном итоге даже те обрезки, которые будут получаться при изготовлении щитов, я тоже все равно использую. Дальше покажу, как это делать. Пришел? Да. Что будешь делать? А? Там перчатки попали.
Далее сортируем пиломатериал по длине. Толщина нас не интересует. И пилим. Мне нужен щит толщиной 30 мм, поэтому устанавливаем ширину пиления 32. Материал разной толщины, но когда мы повернем его на 90 градусов, мы сможем сформировать щит одинаковой толщины. То есть получится 32 мм, после обработки будет искомый 30. Перемешиваем. Мне нужна ширина щита 200 мм, но чтобы использовать меньшее количество струбцин, я сделаю 400-420 точнее, а потом распилю вдоль. На длинные щиты накладываем большее количество струбцин, в данном случае метровый щит 6, чтобы расстояние между струбцинами было не более 200 мм. Иначе хорошо не зажмутся. Теперь пилим щиты на более узкие. Мне нужно 200 мм. Пилим щиты по длине. Мне нужно 6 щитов по 800 мм. Остальные сделаю по 400. Так с ними удобнее работать. Также неизбежно получится множество мелких обрезков разной длины. Их тоже можно использовать. Они все одинаковой толщины, одинаковой ширины, поэтому склеиваю их торцевыми частями, делаю длину более 400 мм. Склеиваем обрезки щитов. Где-то часа через 2 их можно обрабатывать далее. Склеенные щиты неровные, все равно здесь есть небольшая ступенька, поэтому пропускаем ее через рейснус и затем обрабатываем на фуганке одну кромку. Торцевые склейки очень ненадежные, поэтому в таком виде щиты использовать нельзя. Делаем следующее. Пилим опять этот щит на делянке шириной также 32 мм, как в первый раз. Теперь переворачиваем каждую делянку на 90 градусов и формируем щиты. Здесь что нужно добиться?
Нужно, чтобы вот эти места торцевых склеек в соседних делянках не совпадали. Для этого либо мы переворачиваем каждую вторую делянку на 180 градусов, вот в разных местах происходит склейка, либо добавляем, там, формируем, мешаем с делянками из других щитов. То есть вот этот щит уже будет прочный. Из обрезка у меня получится еще 7 щитов. Я их обработаю точно так же, как и первые цельные щиты, и буду использовать вместе с ними. Далее шлифовка и покраска. Торцы тоже нужно шлифовать, чтобы потом легче было закрыть поры отделочным составом. Таким образом торцы будут впитывать меньше влаги. Можно наносить защитное покрытие. Купила какой-то антисептик окрашенный. Ну, самый дешевый, но мне дорогой не нужен. Он на алкидной основе и защищает от гниения, атмосферных осадков и так далее, и так далее. Я думаю, он подойдет. Купил я его окрашенный в цвет орех, ну, то есть немножко коричневый, для того, чтобы скрыть различные породы древесины, которые использованы в этих ограждениях. Нужно нанести два слоя с промежуточной сушкой 2 часа. Перед покраской лучше просветить отверстие под шуруп-кольцо. То есть вот они будут вкручены вот сюда. Причем с одной стороны шуруп-кольцо будет вкручено на расстоянии 40 мм, а с другой стороны на расстоянии 30. Здесь наоборот. Здесь будет 30, здесь будет 40. Таким образом, эти ограждения будут универсальными, их можно будет переворачивать, стыковать различным образом. Вот изготовил я такой простенький шаблон, чтобы каждый раз не намерять. Сейчас просверлю. То есть туда тоже попадет краска, и потом удобно будет уже закручивать. Очень хорошо надо обработать торцы, они впитывают много. Да, кисточка, осторожно, осторожно. Не трогай кисточку. А потом это молотком. Что? Тут все готово. Что? Папа, дорога готова. Да. Вот. И дела. Новое ограждение привезли, будем менять. Вот что с ними произошло за лет 7, наверное. Шурупы использую старые, то есть они еще, в принципе, нормальные. Вот
Для склеивания этой рамки я использовал клей Titebond 3. Это было 7 лет назад, и видно, что дерево все уже сгнило, он трескается, а клеевое соединение до сих пор как бы прочное. Можно попытаться его разобрать. Ну, не знаю, видно, что ломается по древесине, а само соединение держит. Ну вот видно, не вырвать. Ломается древесина, а клеевое соединение держит. Это 7 лет на улице. Матвей, ты сейчас сломаешь. Вот берем и отвертка его раз. Смотрите, какой тут лось. О, Вот это вот. Да, вот это лось. длинные шурупы использовать не нужно. Вот у меня были использованы разные формы, но вот опыт показал, что даже вот такие длиной 20 миллиметров они очень хорошо держат. Поскольку нагрузка здесь небольшая и боковая, то этого достаточно. Но можно использовать более длинные, можно использовать и полукольцо, шуруп полукольцо, но лучше, конечно, его немножко загнуть, чтобы штырь не выскальзывал. Шурупы буду использовать старые. 7 лет простояли, еще 7 простоят. Закручиваем под самое основание кольца. За счет того, что шурупы прикручены на разном расстоянии, такие вот крепления являются универсальными. Можно вот поставить таким образом, здесь штырь входит, а можно перевернуть вот так. И как бы это тоже подходит. Так вот можно делать грядки любой формы и размера. Изменять их, заменять поврежденные части. Вот используются обычные металлические штыри, фирмоторы длины 50 сантиметров, вполне достаточно. Недостатком такой системы является то, что существует вот небольшая щель между секциями. Вот, но она либо присыпается землей, чтобы не проваливалась, либо закрывается каким-то материалом. Так, они горячие, вот, мальчики, ничего не трогайте. Папа, тебе эти очки поможет. Да, ты видишь? Ну, вот примерно так сформировал я грядку такой формы, как хотела жена. Сейчас подсыпать земли, где-то поставить рубероид, если нужно. Ну, еще, я думаю, лет 7-10 простоит. Если кто помнит, здесь снималось видео «День на реке». Это река Кама, недалеко от города Сарапула. А где вы изоленту уже столько взяли? У меня стащили, что ли, изоленту? Да, мы хотим мотать. Ну, папа, мы не хотим. Мы замотываем свой мотоцикл. Циклах. Ну, папа, мы хотели полепить
Но на них же уже не поедешь. Поедем. Испортили изоленту, испортили мотоциклы. Как теперь поедете? Мы хорошо поедем. Ну давайте, езжайте.